Ну что? Тут, блядь, людей что-то дохуя. Ногу. Ну вот тут, да, получается одна эта хуйня. Да ёб твою мать. Блядь, что за хуйня?
Эх, сука. Да не, нормально.
выйдем с леса. Я эту. Выйдем с леса, я цепь натяну. Да, и сцепление чуть-чуть отрегулирую. Ну что-то, блядь, сцепление вообще мне нейтралку не стоит. Такое маневрирование, да? Вот это вот учиться, блядь, не по полю летать, нахуй, как долбоёбы. О, нормальная хуйня, потихонечку, вот это вот сцепление, вот это вот залупу, блядь, делать. И не так много болота, нахуй. Тут пока хорошо подсушило. Мы когда с этим, блядь, сюда поехали, это пиздец. На питбайках тут комфортно, более комфортно, чем на этом. Ну он просто больше. Большой, да. Питбайк он легче, он, блядь, особо таких канав-то нет. Высохло. Не, просто потому что даже вот оно высохло, сейчас видно, что там колея, в принципе, не какая-то там, по сути, по ней можно просто напрямую стрелять. Блять, как удобно, пиздец. Я себе в банке Санкт-Петербург сделал автоплатеж, и каждый месяц, сегодня ровно в 12, он это сам, а не в 12, сейчас 12. Ну еще, я думаю, километр может. Ну где-то так, наверное. Главное, чтобы больше мостиков не было. Чтобы мостов больше не было.
компаньона нет у него. А? Туда, если поедем, то мы выедем туда, там где лучше мы не сможем проехать. Не, я туда не предлагаю. Можно. Хорошо, что дерево спасло. Ух ты, ёпта! Охуеть! Сука! Ветку сломал нахуй. Пиздец, бля. Можно несколько раз ветка много воткнуть. Если бы не идет, то пиздец. Да. Срань ебаная. Это было по той стороне. Нормально, нормально. Ух. А, сука, ебаная. Как? Сука, точно.
Куда? Походу, да.
Сюда, по-моему? По-моему, сюда, да? Ах, сука. Все нормально. Нормально.
Записала? Записала, как я наебнулся. Ты наебнулся? Да?